Терис называет Аньяган шестую основную ипостась Тенгри Тангра. Эта ипостась имеет 7 образов. Первый образ Анхан, второй Ситимхан, что можно перевести как связующий владыка. Третий Тынхан, владыка дыхания. Четвертый Кенхан, широкий владыка. Пятый Срдыхан, светлый владыка. Шестой Расхан, чистый владыка. Седьмой Кюгельхан, величественный владыка. Напомним, что Терис называет четвертую основную ипостась Тенгри небесный царь Орел, и что Орел был священной птицей древнего тюркского каганата, и что пятую основную ипостась Тенгри Терис называет небесный царь Ворон, и что Ворон был священной птицей царствующего рода Ашина древнего тюркского каганата. В связи с этим интересно, что все 7 образов шестой основной ипостаси Тенгри Тангра имеют царские титулы хан. Эти ханы в системе Териса находятся в 6-м условном небе, то есть выше, чем небесный царь Ворон и небесный царь Орел. В учении Терис каждая из 9 основных ипостасей Тангра соответствует свое небо, которое символизирует морально-нравственное развитие человека. Человеком Тангра называется тот, кто совершил путь через 9 небес, другими словами, тот, кто с удовольствием совершенствует свои нравственные, интеллектуальные и другие положительные качества. Общаясь с помощью молитв и обрядов с ипостасями Тангра, символизирующими эти качества. Общей темой молитв шестой основной ипостаси Тенгри Тангра является совершенствование человеческих качеств. Молитва о вдохновении. Почтенный владыка Анхан, посмотри на меня, улыбнись благосклонно, да будут мысли правильными. Пусть откроется дорога Тангра для очищения души. Правильно отгадая эластичными сосудами, точно угадаю играющей кровью. Буду создавать то, что любит сердце, буду развивать то, что нравится голове. Не отвлекусь на другие пути, не сойду на боковую дорогу. Пусть путь будет открыт, дорога будет светла. Не отвлекусь от правды, не удалюсь от истины. Не изменится этот настрой, не буду рисковать судьбой, не буду терять вдохновение, не потеряю чувство мира. Буду идти дорогой Тангра, да будет так. Молитва о связи с Тангра. Связующий владыка Ситимхан, посмотри на меня, улыбнись благосклонно, да будут мысли правильными. Да буду связан лучами солнца, буду чувствовать связь с луной, буду последователем Тангра с доброй душой, буду солнечным человеком, способным защищать. Да не сменится этот настрой, не заброшу начатое, получу благословение Вселенной и приветствие родной земли. Буду возвышать хорошее и расширять перспективное. Выполню предназначение, буду следовать своей природе. Найду свою удачу, сделаю так, чтобы везло. Буду связан с землей и зависит от неба. Найду покровительство светлого Бога Господина, да будет так. Молитва о долгой жизни. Владыка дыхания Тынхан, посмотри на меня, улыбнись благосклонно, да будут мысли правильными. Пусть связь Тангра будет крепкой, жизнь будет длинной. Пусть не занесет на случайную тропу, не отклонюсь на опасную дорогу. Не возгоржусь, не буду слишком размахиваться, не буду говорить после нас хоть потоп,
Не буду судить опрометчиво о будущем. Посвящу усилия идеям развития. Буду все предвидеть и думать о перспективе. Пусть мою молитву услышит Тангра. Пусть мой век не укорачивается, возможности не уменьшаются. Пусть дорога не прерывается, и не буду знать усталости, да будет так. Молитва о широте души. Широкий владыка Кем-хан, посмотри на меня, улыбнись благосклонно, да будут мысли правильными. Пусть станет легче дышать, будет спокойнее на душе. Пусть не ограничусь сегодняшним днем, буду планировать завтрашний день. Не поддамся гневу, буду выше обиды, буду дальновидным, широкомыслящим. Не буду внимать мелочам и прятаться в углу. Буду стремиться к солнечной стране, чтобы ходить по поляне Тангра. Буду в гуще жизни всегда в действии. Дойду до совершенства в искусстве познания. Буду делать заключения после тщательного анализа. Пусть заходят перспективные мысли, да будет так. Молитва о зоркости. Светлый владыка Сардыхан, посмотри на меня, улыбнись благосклонно, да будут мысли правильными. Пусть станет легче дышать, светлее станут глаза. Не буду ограничиваться тем, что вижу, не буду почивать на полученных знаниях. Не буду ловить тень и обнимать туман. Не буду под тенью темной тучи или под тенью мелкого облака. Не попаду под копыта или под удар длинного хвоста. Буду отделять белое от черного, буду отличать хорошее от плохого. Буду предвидеть будущее, угадывать следствие прошлого. Пусть будет крепка моя вера и четкими представления. Пусть буду достойным человеком с 3 или 4 глазами, да будет так. Молитва, облегчающая характер. Чистый владыка Расхан, посмотри на меня, улыбнись благосклонно, да будут мысли правильными. Пусть не пристает сажа, не задержится грязь, будет делать по велению души, по одобрению сознания, чтобы прямо смотреть в глаза, когда показываюсь людям, чтобы не сожалеть и не терпеть презрения. Не будут отягощать сознание, поощряя ошибающегося, не буду переживать, поддерживая ссорящегося. Пусть мысли будут легкими, а слова ясными. Не сгорблюсь от тяжестей, не согнусь от трудностей. Пусть будет мой нрав общительным, пусть будет легким характер. Буду жить радостно, под солнечным светом, да будет так. Молитва о правде. Величественный владыка Кюгельхан, посмотри на меня, улыбнись благосклонно, да будут мысли правильными. Пусть мое дыхание поднимается светлым облаком, буду разгадывать созданные Тангра тайны бытия, буду говорить правду неискаженную, отброшу бесполезное, разоблачу неверное. Не буду оправдывать недостойное, не стану хвалить плохое. Да будут мысли светлыми, пусть будет ум ясным. Не буду пачкаться грязь пыль, буду следовать за светом и думать о хорошем. Пусть станет былью сказанное, пусть получится намеченное, да будет так. Прочитанная молитва Тери связывает с тенкрианскими заповедями о знании реальности. Знай правду, смотри на перспективу, имей длинное дыхание, будь спокоен, будь разумным, будь чистоплотным, будь благородным.